Масло, сливная пробка. А зачем нам переуплотнять новой шайбой? Каждый раз, когда меняем масло, переуплотняем шайбами все резьбы, для того, чтобы масло не потекло. Сильный я и ловкий, ветра проучу. Шел сильный ветер, крыши рвал, и несмотря на поздний час, в округе вряд ли кто-то спал, стихии не нашел. место заднее. Разошлась. Но вдруг какой-то парень с криком побежал и принялся махать метлой. Ах, ветер негодяй, ты спать не помешал, а ну-ка выходи на бой. Я сильнее тропки, все мне по плечу. Сильный я и ловкий, Я ветра проучу. Всегда при ТО поиск выявления каких-либо еще неисправностей. Закружился, заметался, еле начал с корнем рвать. Откуда этот сумасшедший взялся, что хочет с ветром воевать? Но парень не сдавался и метлой махал и удалялся вглубь полей. И прям неплохо с ветром воевал, а ветер становился злей. Я не Покажи нам. меня по плечу. Сильный я и ловкий, ветра проучу. Но вдруг метла со свистом улетела прочь, и храбрый парень вслед за ней. А после этого спокойно стала ночь, исчез во мраке дуралей.